И она начинает осознавать, что, она же ежемесячно роялти платит, да, а они там в среднем 25 тысяч рублей. Вот, ну, от 15 до там кто-то, блядь, там 40 берет, пиздец, ну, окей, ради бога, процент от прибыли, и пошло-поехало. Вот в городе Саратове закрылась студия, не будем ее называть, это некрасиво, я не могу это доказать, что это по этой причине, да я причину знаю, но я знаю, что она закрылась точно, да. Вот, то есть это крупнейшая сеть, там у них там, назовем ее Лазерко, вот, вот, Лазер по, Жо, ну, кто знает, тот знает, блядь. Она понимает, что она не готова больше платить ежемесячные платежи, потому что их неоткуда взять. Первые 2, даже 3 месяца она еще выкарабкивалась, потому что какие-то люди все-таки доходили до нее, вот из той рекламной кампании. А теперь она не готова отдавать четвертак, сука, в месяц, то есть 250 тысяч. Да хер с ним, даже 100 тысяч она не сможет отдавать на этот колл-центр, бля. Понимаете? Чтобы просто ей приглашали клиентов. И она говорит, что она не сможет платить роялти.